Какой костер, смотри, дед разжег. Видишь, какой костер горит? Огонек. Огонек? Что там? Что ты, Ва? На, кидай в костер. На, туда кидай. Нет? Ну нет, так нет. А куда ты пойдешь? Он в дом тянет. Он всех тянет в дом. А никто не идет. Он уже и соком заманивал, и чего только, Надя сказала, попозже. Я не могу, мне надо, что мне дело. Да, Ванечка. Это же дед занят. Занят дед. Иванушка. Иванушка. Ну что? Никто тебя не слушает, да, Вань?